Так у нас по улице пройти можно. Такие вот сугробины. Зимой столько не было. Сзади. Так, ой. 8 апреля. Зиму перезимовали, сейчас апрель. Перезимую. Пчел замело, ветер сильно. Вчера не знал, кого делать. Схожу, откопаю, они их опять задуют, откопаю, их опять задуют. Так боялся, что они там, как кислороду-то хватит и мне. Я буду смотреть, не знаю даже как в таких ситуациях поступать. Литки за эти, вон они их покуряшь, они сразу полетели дышать. Литки-то замерзли, ветер сильный, они вот так вот панцирь. И получаться воздуха-то туда вот как. Опа, опа. Вон он, снег, палец суешь до самых рамок. Нет, гудят. Ладно, сейчас будем смотреть. Давайте. Вы откапывайтесь.